Что делать, если в вашем аппарате появились посторонние постукивания при печати и стал пропадать какой-либо цвет? Ролик посвящен таким принтерам и МФУ, как HP Color LaserJet Pro CP1012, CP1025, M175, M275, M176, M177, а также Canon iSenses LBP 7010 7018. Сначала попробуем установить, какой цвет у нас пропадает при печати или копировании. В данном случае это синий цвет. Достаем синий картридж и внимательно осматриваем его. Практика показывает, что подобные проблемы возникают при плохом креплении картриджа во время движения барабана. И действительно, на металлическом приводе находим обломанный зуб. Привод необходимо заменить. Делаем это аккуратно, стараясь не испачкаться и не повредить рабочие части картриджа. После необходимых процедур устанавливаем картридж обратно и убеждаемся, что посторонний стук исчез, а синий цвет вновь появился. Подписывайтесь на наш канал, и вы будете всегда в курсе различных интересных нюансов при обслуживании и ремонте офисной техники. Ваш Принт Механик.